Что ты там приволок-то? Канат. Всем привет сказал? А? Всем привет. Всем привет. Мы сегодня решили рыбу закоптить. Взяли у знакомых, у друзей коптилку. Будем первый раз коптить. Что у нас получится, не знаю. У нас 2 леща. Нам дали леща. Мы решили попробовать закоптить. Папа хочет у нас решетку туда еще другую отдельную поставить. Что как будто она, мне кажется, провалится. Мы первый раз такое делаем. Ты что там все делаешь, с канатом бегаешь? Что-то опять там сверлит, пилит. Что там он делает? Решетку для этой коптилки. Пошли, наверное, еще посмотрим наши цветочки. Ну вот моя, вот эта гвоздичка, которая у меня несколько лет. И мои ирисы. Ирисы у меня вот такого цвета. Желтый, как вот с таким пестрым фиолетовым. У меня не такой ирис голубенький, синенький. Так, здесь у меня тоже все высохло. Гвоздичка, георгинки мои, бархатцы, розочки. Пойдем дальше. Вот, зацвели мои лилии. Это у меня лилии короткие. Длинные еще высокие не зацвели. Только пока коротенькие, красивые. Мои все зацвели. Вот эти, что я брала, уцененные. Они дешевые были, уцененные. Зацвели красиво. Вот белая в этом году почему-то не цветет. Вот это, наверное, все-таки поздненькая будет. Или ей все-таки уже места мало. 2 года у меня в этом горшке. Ты мне не оторви цветочки. Гладиолусы наши. Пойдем туда дальше на качель кататься. Ты уже все напилил? Напилил уже все? Да. Что-то я забыла эти штучки показать, как ты делаешь-то. Бортики мои для грядок. Там проволока внутри, как магазинные получились. Сейчас скреплять надо. А? Ну, надо наточить. Или попросила сделать мне как раз вот эти дощечки. Купил он мне рейки эти, доски длинные. И сделать мне клумбу. Они на... Вот он их сам сделал. Дешевле как бы вышло, конечно, но мучиться пилить. Будем делать клумбу. Получился он такой цветочек. Будем дальше доделать, ставить на клумбу. Ты будешь помогать? Времешка нет времени помогать делать. Идешь помогать делать? Ну давай, держи там, что надо делать. Давай доски тоже поставляй. Красотулек, подожди. Мама покажет, как делается клумбочка наша. Ирелика на поддоне болтается. Да. А потом протянуть надо железку, степлером прибить. Ирелика летит. Надо, говорит, летит. Открыл. Красивая какая. Красивая, да? Ну, может, уже готова. Ну, наверное, видишь. Огонек там какой. Так-то много не делай, чтобы она не сгорела. Да, наверное, уже все хватит. Все, она же там тоненькая такая, что там. Это шлейф тоненький.
Все, наверное, ставь другую. Надо А? бумагу и соль положить. Мгм. Да, релика прилетела, давайте. На этой. Зачем еще? Когда ты ее попробовала, соленая? Я сейчас только что посолил, еще закрутил ее в эту херню. Можно нижнюю взять. Не знаю, сама что. Она-то пропиталась уже. Вот это вот она горячая, если он смотри, горячая. Видал? Термохерня. Газетка у них откуда? Вы выбрасываете, что ли, газеты? Сейчас газет-то не найти. Да, Слушай, да. я тут хотела шляпу сделать себе, когда забор красила. Ну, Вот, видал. угу. Так я попробовала, нормальная. Скажи, мы с Раймом уже Они попробовали. закушали. Ну что, попробуем опять? Нормально готово. Ну так а доставай, будем есть, что ее прятать-то Тебе теперь здесь на куда ее праздник. положить-то вон? Доставай, Еще здесь будем что-нибудь есть. придумать. У Конечно. соседей. Ну, соль А вообще это? нормально. Ну, стол надо было не отвозить в этот гараж, да и все. Большой Мне- стол увезли. Мне Да. для работы. Не шна, чего это? Ты бандитка. Давай каждый возьмет просто и еще одну потом достанем и все. Ну, давай мне стул притащи. Костей сколько? Не шна, этот все пронюхивает, самка. Я не знаю, ты Будешь? А как он? Сёк додонить. есть. Сёк додонить, бандитка, Аккуратно, будешь? аккуратно кушай. М? Я поэтому и не ем рыбу вот такую, Ну. потому что в ней кость. Чулась там, самик. Мы у Шабана Ну. покупали, Анжелка возила. Угу. Ну да, там Сейчас будешь сок дудулькать. Самочка. Рыбу съели. Вон там осталась у нас еще одна штучка. Здесь мы тоже доели картошку. Ремешок поел картошку. Расскажи, что ел картошку с рыбой? Да. Вкусно было? Я только одну рыбу съел. А что, ты картошку не ел? Нет. Чего это ты? Ну что? Не, в плане того, что это даст. Сэмка, он попрошайка, как всегда. Сэмочка попрошайка. Просто ура, нашел. Счастье, нахер. Молодец. Сейчас пойдем. Ну, проблема-то в том, народ не знает, как он выглядит. Может, я Да, прям, не видал его знаю. уже. Мгм. Чего ты взяла? Да, как-то Ну, так, вот как да. раз 100 лет и выпало сейчас. У меня вот за Я забором. его нашел. Да, ага. Ну, вон у нас папоротник, пошли искать. Да, никто же это. Он еще и ночью после 12, походу. Конечно. Да? Распускается. Понятно. Пиздец. Полтора пива уже противно. Да? Не, Не надо. знаю. Ну, вот эта бандитка Не, ну, мне так девается. вот. Куда ты собралась, Вот от бандиточка? холодного, знаешь. Пойдем Первый гулять? Из-за этого и беру маленький. Да, он катается. Пойдем гулять, там надо тепличку закрыть. Пойдем покажем тепличку нашу. Идем с Реликой в тепличку. Покажем, что у нас тут делается. Полила немножко, редиска вон у нас подросла. Редиска очень такая большая стала. Мы ее сегодня сорвали. Сейчас у нас помидорки пошли, очень уже большие, подросли. Мария Релика сейчас опять пошла, да, в водичку купаться. Ты мне сейчас все намочишь, и будет кофта мокрая, не надо купаться. Вон там у меня сердечки выросли, вот это мне нравится, сердечко двойное. Вот мое бычье сердце выросло, такое красивое. Релика, ты мне сейчас намочишь всю кофту. И мокрая ты пойдешь домой. Так, давай покажем, где у нас уже вот эти подросли красивые. Огурчик, конечно, у меня один уже желтенький стал. Наверное, все-таки умрет он у меня. Так, здесь у меня сколько? Да, это луковка мамина осталась. Это будет цветочек у маме. Посадим еще цветочек, луковку. Так, пойдем, бандитка, дальше. Покажем, что у нас еще есть с тобой. Кропчик мы уже рвали. Здесь у меня вырос огурчик, я, наверное, уже показывала. Так, пойдем дальше. Покажем, что у нас есть. Что-то Релика опять нашла там. Меня комары кусают, надо закрывать тепличку. Пойдем, там тоже соседи сидят за нашим сараем. Пойдем, бандиточка, посадим тебя в кресло. Я закрою быстро тепличку. И будем нямочкать дальше. Делали мы шашлык. Вадька с Яноком уехали. Поехали забирать брызгалку.
Пойдем посмотрим, что там дальше. Что, костер будем жечь? Давай. Видишь, доска-то большая, надо было доску, правда, сломать. А ты кусты не приготовил, ничего? А, там кусты надо было хоть тоже взять, приготовить. Надо эти кустами, знаешь, как горят, блядь. Тут пожарную нахер, блядь, прихерачить. Надо было воду еще протянуть. Ну так а что ты? Все подожгли, конечно. Базилка, смотри, огонек сейчас какой будет. Комаров в погоне. Мне надо розетта. Так а надо было таблетки взять. Очистить все надо, потому что я скоро привезу на следующей неделе ветки. Угу. Так а что-то надо было... Так а ты Это. их не выкинешь, блин, вон там, в городе. Сиди красиво. Да и там, под поляна, там все ветки выкидывают. А я трактор выпью. Держи, не надо ничего петь. Ну так подключено же, нас же не отключали. Сиди красиво, тёпка. Подключила, выпью. Вот дымовуха какая. Смотри, сколько дыма. Тёпка, смотришь? Во. Ну, сейчас на соседку. Ничего страшного. Да. Смотри, разгорелась. Иди ко мне, дать. Тепленько, хорошие комары. Отсюда встань. Комаров в погоне. Комаров в погоне. Сядь красиво, тёпка. Ты протянул шланг? Протянул? Ну подожди, может там застрял. Мне цветы там не сломайте этого. Не опрокиньте черепашку-то. М? Да, Да, сядь красиво. Пацан такой деловой со шлангом, с пивом. блин. Да. Весь грязный, как хрюшка. М. Ну подожди, что тут эта триполена будет гореть долго. Все что ли? Ну. Там тоже дымовуха делают. Вообще скучненько. Праздника скучно делать ничего. Вообще. Надо сразу прыгать, нырять куда-то, лететь. Кто первый? Сейчас немножко подгорит, сейчас начнем ходить через костер. А бассейн пойдем к нам. Да, побежим туда. Ну что-то там. Воду принес. будет на всякий случай, блядь. Конечно. Вон, смотри, пожарка уже поехала. Угу. А? Так они сейчас и будут ездить, но. М? Так а зачем? Вот, ты-то куда плюхнулась седа? Ну-то что будет там скашивать? На нас только не поливай. М? Надо девать. Чего? Надо прежде. Вот эти надо зимой половину опять побыть. Да, что они, да, не нужны. Зачем Кусты. говорить, я говорю, что-то что светлело, блядь. М. Так я потихоньку их. А, и вот давайте я. Ну что ты делаешь-то? Не надо туда на него брызгать. Зачем ты на меня-то? Конечно, не надо брызгать-то. Тогда цветов ты не достаешь. Вот, Чего у нас Вася, тут? смотри, я вот про эти говорил тебе. Вот прямо, видишь, что? Ну, Вот там вот. где фонарь? Да, где фонарь, и вот так он пошел туда по лепоте. Типа вот это, и я тебе говорил, и Катя говорит, сюда приходили, фоткали вот это. Это же город Стой. Покажи, Яна, как надо. Летит. Смотри, теперь, а Яна, смотри, как прокатится. Сальтуху завернуть. Да. Ну, видишь, смотри. Да. Ирак видал? Так умеешь? Конечно, умеет. Это че не пиво пить, не пахнет.
Так а почему? Покажи, как ногу ставить, я не поняла. Вот эту. Ну назад. потому что как ты ее назад поставишь? А, Вперед надо. правую, Ну. значит. Машину. Да. Ты ж не видишь, куда ты будешь ставить. Да. Вообще даже не надо быстро. Кошак охренел. Какие? Вообще гоняют. Она любит гонять, как и я. Ты не умеешь, у тебя вон этот салат. Да, детский. Ну а что Я делать? вообще быстро погнал. Ну, Лещанок-то красиво катается. Умеет. Ты ж не умеешь опять ничего. Ну, пойду еще руки. Мгм. Всему свое. Найдете меня, как этот ваш сосед там. Когда мы ехали с дня рождения, он же так спал там, бля. Я не видела, я не сказал. Я видел. Соседи болтаются. Уставший там лежал возле машины. А он, может, там ковырялся, просто он любит очень, когда ковыряется, что-то делает, он Да. собирал тоже лежа почему. Не, он Да. явно не ковырялся, он реально А спал. он может зимой нас, Дим, увлечь, блин, и под машину ковыряться. Нихуя, он зацвел работу. Папоротник. Папоротник-то не цветет у нас, тоже лесной. Чего-то. Не? Мы же... Давайте, Да, все. я, может, Идти позвоню спать. завтра, если привет. Если мясо коптить не буду, то я позвоню. Дякую. Да. Блин, нам не горит, вдруг ты там... Да, и я. Я в вечер херачу. Да. Да. Ладненько. Все, давайте. Пошли, ремешок сказал. Пока меня не было, что вы делали-то? Ты ж не снимал видео, пока меня не было с реликой. Чего? Ну вот именно, ты на самокате катался, а я не видела, и люди не видели. Как теперь мы будем видео снимать, делать? Думаю, вообще кататься. Ты именно сейчас уберем, все, пойдем тогда спать. Время уже 9:30. Все уже разошлись, я еще цветы не посадила. Придется завтра тогда досажать. Давайте уберем все. Все сделаем. У тебя где рыба еще осталась? Рыба еще осталась. На завтра? На завтра оставили. Не, ее на... хочешь съесть, она горячая. Ну так что, я сейчас на ночь-то буду опять наедаться. Че вы? Все, убираешь? Мгм. Не знаю, быстро что, цветы что ли посадить или же завтра? Ладно, ремешок, говори тогда всем пока и до новых встреч. Всем пока, до новых встреч.